З нами на зв'язку Юрій Губаревич, член координаційної ради Білорусі. Пане Губаревич, вітаю вас. Доброї ночі. Як ви вважаєте, які мотиви стоять за заявами Олександра Лукашенка про те, що на кордоні з Україною з'являються якісь загрози, на кордоні з Україною зникають. Час від часу він робить і такі, і такі. Навіщо? Во-первых, это часть его игры, которая навязана Кремлем. И тут постоянно создавать напряженность, это выгодно прежде всего Путину, так как способствует оттягиванию внимания украинских военных, но ну не только внимания, но и личного состава, который крайне необходим действительно в тех горячих точках, которые есть по линии соприкосновения, по линии фронта. Лукашенко в этом случае используется роль такого громотвода, который делает много громких заявлений, за которыми обычно ничего не стоит, производит какие-то действия в виде маневров или постоянных учений белорусских войск, что также способствует отвлечению внимания. Но это такой внешний фактор, есть и внутренний фактор, это создание постоянного напряжения в белорусском обществе показать, что враг действительно существует, этот враг осязаем, что все рассказы про возможное военное вторжение являются не выдумкой, а правдой. Это одна из целей как Лукашенко, так и его пропагандистов. Это действие направленное на общество. И третья целевая аудитория, можно так сказать, это сторонники Лукашенко, хоть и немногочисленная, но сконцентрированные в чиновничьем и силовом аппарате, они также подлежат постоянной проверке готовности к отражению мнимых атак. И Лукашенко должен понимать, может ли он рассчитывать на какую-то мгновенную мобилизацию своего силового аппарата в случае, если действительно что-то произойдет, что потребует такой мобилизации. А на вашу думку, насколько это популярная идея, что Украина чем-то загрожает Беларуси среди белорусского населения? Я думаю, что в эти рассказы, как и во многие другие, которые проходят, происходят от Лукашенко и его пропагандисток, мало кто верит в Беларуси. Так как ну, тут обыкновенная логика говорит, что это невыгодно Украине быть инициатором открытия очередного фронта. Если действительно какая-то угроза может происходить, то она будет происходить от Лукашенко или руками Лукашенко следуя указаниям из России. Это белорусское общество также прекрасно понимает. Поэтому в случае, если ситуация будет накаляться, тут мнение общества будет однозначно не в пользу той пропаганды, которую транслирует режим Лукашенко. Україні було очевидно невигідно і атакувати країну з ядерною зброєю, як мінімум, але як бачите, сотні мільйонів людей повірили, що ми дійсно хотіли проявити якусь агресію до такої країни і тепер вважаю, що вони там захищаються. Тому тут би я не був таким однозначним, коли ми про це говоримо щодо справи ріки Крюгера. я. Крігера, вибачте, якого засудили в Білорусі, в Білорусі до смертної кари. Що вам відомо про цю справу? І на вашу думку, які можуть стояти мотиви за засудженням громадянина Німеччини до смертної кари, враховуючи, що про справедливість у Білорусі говорити не доводиться? Дійсно, та інформація проявилась буквально днями, хоча ситуація, як известно, длітся вже. достаточно долго и суд, следствие, ну и даже суд проходили в, можно сказать, закрытом режиме. Общество Беларуси этой информации не получало. Наверное, была цель без лишнего шума принять само решение о присуждении к смертной казни и последствия это использовать для торга. И то, что этот торг будет происходить, официально Минск четко обозначил. Они заявили, что направлено соответствующее уведомление властям Федеративной Республики Германия, на которое они, белорусские власти, ожидают какого-то ответа. Что за этим может стоять? Ну, как известно, Лукашенко используется как марионетка в играх Кремля, если сам Кремль не может, согласно внутренним законам, кого-то осуждать к смертной казни то это вполне можно сделать руками Лукашенко, так как в Беларуси нет даже моратория на применение смертной казни. И угрозы расстрелять очередного человека, они вполне осязаемые и вполне реалистичные. Эта ситуация может использоваться для торговли, для обмена ценными для Кремля людьми. В частности, называется фамилия российского киллера Красикова, которого в свое время Кремль готовился обменять даже на Навального, скоропостижно умершего в российской колонии. Это не произошло, но в данный момент вот такая очередная чувствительная ситуация, наверное, в расчетах Кремля должна поспособствовать этому обмену. Так ли это или нет, будет видно в ближайшее время. Пане Гоборович, а насколько такие инструменты, по крайней мере, смертная кара, часто застосовывают у Беларуси сегодня? Достаточно часто в разные годы по-разному, но речь идет о сотнях людей, убитых за время правления Александра Лукашенко. Это десятки могут быть расстрелов в год. Как правило, родственники узнают о том, что расстрел произошел только спустя некоторое время. Тело никто родственникам не выдает. Это опять-таки наследие советской системы, когда э, людей хоронят на каких-то безымянных э, кладбищах, в безымянных могилах. Ну, очередное издевательство над людьми, над родственниками. Потому что ну, тут по-разному, конечно, в разных обществах относятся к смертной казни. Но если брать Беларусь и диктатуру, судебный произвол, отсутствие возможности на правовую защиту, отсутствие уже адвокатуры как просто института, он уничтожен в последние годы буквально целиком и в предыдущие Годы правления Лукашенко никаких прав адвокатов практически не было, прав на защиту не было осужденных, то это просто преступление против человечности. Не, неизвестно, виновен человек или нет, но если судебное постановление о смертной казни приводится в исполнение, ничего обратить уже невозможно. Дякую вам за свою информацию. Юрий Гоберев, член Координационной Рады Беларуси, был и на прямом